общественных организаций. Знаете, я каждый день практически сталкиваюсь и общаюсь с теми или с другими общественными организациями. Вот буквально за три последних дня мы встречались с представителями организации инвалидов-шахтеров и потом независимые представители профсоюзов-шахтеров были у нас с афганцами. Мы только-только заключили соглашение. Если говорить о этом направлении то я могу сказать, что нам удалось сделать и что, нам, что мы будем делать в 2012 году. Пенсия для всех инвалидов Афган, Афганистана, а они ставили эти вопросы не только по отношению к инвалидам-афганцам, а к участникам войны и Великой Отечественной, тех людей, которые принимали участие в международных интернациональных конфликтах, выполняли интернациональный долг поднимается на 20%. Семьи э, тех э, участников конфликтов, которые погибли, это относится тоже и к Великой Отечественной войне, и к э, Афганистану, э, получают на 30% э, больше дотации и поддержки, чем они получали. Семьи тех людей, которые принимали участие и потом умерли, получается на 23% с половиной больше э, этой поддержки. На следующий год мы выделяем более чем на 41% больше э, поддержки всех инвалидов, э, всех технических средств. Это протестирование, коляски, э, автомобили для инвалидов и так далее. Я могу сказать, что настолько серьезной поддержки этой сферы, э, я имею в виду в процентном отношении, не было очень давно. Все это стало возможным, потому что есть экономический рост, который мы максимально стараемся переключить на поддержку социально незащищенных слоев населения. Но в данном случае, когда мы говорим о группе людей, которые вчера сделали соответствующее заявление, мне кажется, идет разговор не об этих вещах, идет разговор о политике. И если люди хотят заниматься политикой и хотят мобилизовывать своих сторонников на эти политические акции, это их дело. Они имеют право э, на это. Я готов с ними разговаривать о социальных льготах. Хотя я скажу, что на мой взгляд мы сделали все, что мы могли. И все требования тех участников э, афганских действий, которые говорили, помогите нашим Инвалидам мы сделали, помогите нашим матерям, которые остались без своих сыновей, мы сделали, помогите нашим умершим товарищам и их семьям, мы сделали, помогите ин, э, инвалидам протезирование, мы сделали, они требовали еще оздоровления, мы это сделали, и они будут участвовать на следующий год в распределении всех путевок, которые будут по Министерству здравоохранения, Министерству социальной политики э, делиться, для того, чтобы этот рынок был прозрачным. Кто хочет заниматься политикой, пожалуйста. Ух, дорога открыта.